Сергей Есенин. О красном вечере задумалась дорога. О красном вечере задумалась дорога, кусты рябин туманней глубины, изба старуха челюстью порога жует пахучий мякиш тишины. Осенний холод ласково и кротко крадется мглой к овсяному двору. Сквозь синь стекла желтоволосый отрок лучит глаза на галочью игру, обняв трубу, сверкает по повете зола зеленая из розовой печи. Кого-то нет, и тонкогубый ветер о ком-то шепчет, сгинувшим в ночи, кому-то пятками уже не мять по рощам щербленый лист и золото травы, тягучий вздох, ныряя звоном тощим, целует клюв нахохленной совы. Все гуще хмарь, в хлеву покой и дрема, дорога белая узорит скользкий ров, и нежно охает ячменная солома, свисая с губ кивающих коров.